in danes se začenja tedenska nagradna igra. Na kje? Na Facebooku. Tam lahko najdete fotografijo od Moldavita zvezdnega kamna, o katerem pišemo tudi v naši brezplačni reviji Duša in telo. In kaj morate narediti? Ja, ene stvari morate spodaj v komentar zapisati in deliti fotografijo, torej na Facebooku. In v nedeljo bo jasno, kdo bo torej dobitnik čudovitega Moldavita iz češkega Krumlova, kjer se nahaja prvi in edini muzej posebej za Moldavite in moram reči, da smo bili tam nekaj mesecev nazaj in bilo je zares izjemno, pripeljali smo tudi nekaj Moldavitev in evo ga, tedenska nagradna igra, torej na Klepet ob kavi Facebook strani. Ko zadnje čase opazujem, kaj se dogaja ljudem, kako živijo oziroma v katere situacije se zapletajo, se mi zdi, da življenje trenutno stremi k temu, da se prebujamo, da delamo na sebi, bi lahko rekel, oziroma, da se ukvarjamo sami s sabo. In še ena druga stvar, ki jo opažam, je pa pravzaprav ta, da tisti, ki pa vendarle ne želijo, ki se branijo tega, ne bom se zbudil, ne, še vedno bom vztrajal v istih vzorcih, še vedno bom reagiral na isti način, nič ne bom spremenil, no tiste ljudi pa življenje pošteno šola. Tako bomo danes govorili o tem, na kakšen način se torej zbuditi, prebuditi, ker danes zjutraj ste se zbudili, ne? Ni pa nujno, da ste prebujeni. Ne? Kaj ta beseda pravzaprav sploh označuje, govorili bomo z doktorjem Juri Jackotom. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Dobro dan. Mi dva sva zbujena, ni pa nujno, da sva prebujena, ne? Kljub temu, da govoriva in sva v nekem budnem stanju. Natačno tako, ker običajni, normalni človek, on v toku dneva, če vse vzamemo, vse te prebujene trenutki skupi zberemo, to bo se nabralo maksimalno 2-3 minuti. Весь остальный час человек делает на автопилоту. Ну, классичный пример. Зьютри говорим в службу, все уседли в авто, потом все уже сидим за мизы или там, где делаем. Кай было в мес. Скоро никто не может вспомнить. Чистый автопилот. И так в току целого дня. Единственное, эти элементы дня мы лажи вспомним, другие мань вспомним, а по кто не помнит, когда че вспомним и научные истории, мы были прибуены в завещенном стане. Мы деловали на автопилоту. Вот этих 2-3 минуты – это примало, дабы легко речи мы сэм прибуен. Potem takem, če vzamemo, da sta to 2-3 minute, koliko smo zares budni in zavestni v dnevu, vse ostalo smo na avtopilotu, sploh nismo kreatori svojega življenja. Natančno tako, ker mi lahko realno spremenimo svoje življenje samo v te 2-3 minute. Če na avtopilotu, to je računalnik, on tudi na avtopilotu. И тарач чудальник не может ничего сар сам нарядить. Он потребует оператора, кто бы тем ручинальником управлял. Так вот, прибуенное стане, или речем, а завещенное стане, то та оператор. И че та оператор спи, все это бы пришел никто от зуны, кен с нами манипулирует, кот с биороботы или кот ручинальники. Мне доволите, да поставим одну теорию, по мне занима ваше мнение о тем. Mogoče na podlagi mojega opažanja. Celoten sistem tega sveta, tako medicina oziroma farmacija in nova tehnologija, pravzaprav stremi k temu, da je človek čim manj zavesten oziroma da se čim manj zaveda, da čim manj čuti, da se čim manj ukvarja sam s sabo in da ima vedno več drugih stvari, se pravi, da preusmeri pozornost v nekaj drugega, ali je to naprava, mobitel, ali je to, ne vem, terorizem. Skratka, ves čas imamo neke stvari, zaradi katerih se sekiramo in usmerjamo drugam pozornost. In produkt tega je, da smo mi skregani sami s sabo, da sebe sploh ne sprejemamo in da smo večina časa na avtopilotu. In potem, ko pride bolezen ali kakšna grozna situacija v življenju, rečemo, pa zakaj glih jaz? Je to nekako tako? Absolutno je tako. In zadnji par deset let,
20-30 лет, та процес постав по себе поударен. И то делают знамя намерно. Закайкер по законам часа, обстоят различные законитости, мы живем так рад, где люди заради специфики развоя нашей цивилизации присилены в току живления вечь крат соусесть и соучить на ново. Кир технологии тако хитро соспременение, да можешь соусесть. Еще 50-40 лет назад ты грешолу, там на универзу, и тех знаний, которые я добил, задоставало до упокоитви. Ну, кемечкин еще додал. Здай можешь соучить и тако учить его на ново, все от зачетка. Заради того у людей се появила приложность, да он зачнет се появить прошание, уже какой-то драстный, рациональный человек. Ага, а за кай то дагает в моем живлении, за кай то дагает. То помень се появила наварность, да люди бы зачали заведать и бы разумели, кай се дагает с нами, кай починею с нами и кам наспелю. И тогда человек легко речь, ага, я с тем не стриню, бог шел другам. Как это уставить? Максимально преусмеришь позорность, да человек не может часа и цело не помыслит на те створи. Доктор Яцко, люди зазнаваме свет скози пет зазнавних каналов, те все познамо, вид, вон, слух и тако напрей. Али е то все, озирома, али тех пет чуток, ки со нам били дани, сплох знамо упорабляти в максимальном, озирома в потенциалу, ки га нуди? Тех каналов сприймания информации сведа веч. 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 Только мы упорабляма, ше упорабляма. Вот. То, что откуда петь органов чутил, чеправ их шесть органов чутил. Керше, кесенахая зрава наших ушей внутри, главы, ки отговорен за равновесие ориентации, то есть шпортники от тега живею. Амбак мы цело те каналы, ки мы ше упораблима, мы упораблима на пар отстотков ниховых зморностей. Мы глядамо, скоро ни чесар не видимо. Мы послушамо и скоро ни чесар не слышимо. То есть добиваем зло минимальную количину информации. Зертега, когда люди зачем акварить отпирань третьего часа, смога веди к то сгубы часа. Например, можешь се научить упораблять обстоящие каналы. Кир мы их зло-зло в умеренной количине упорабливаем. Полик тега добыть информацию, то, что пол проблема. Наследняя проблема интерпретировать, разуметь ту информацию. А зато потребны знания. Устрезные знания, знания, какое делают человек, код систем, какое делают социальный суперсистем, наша дружба, и тако, например, какое делают экосистем наши нравы, и потом разумеешь момент той информации, которую добиваешь. Mm-hmm. Брестега, то легко за нее, тут греш кино, погляд, вау, за ними, а кай потом, кай имаш от тега? Нич. Абсолютно. А те чутики их деянско имамо, а не? Se lahko mešajo med sabo oziroma se lahko povezujejo med sabo? Seveda, te čute delajo tako, oni se dopolnjujejo. Poleg tega, vsak kanal, recimo, vsak čut, recimo vid, on lahko deluje v bistveno bolj širokem spektru. Zaradi tega obstajajo ljudje, ki zaradi ali neke nesreče ali tako se rodili, vidijo to, kar drugi ljudje ne vidijo. То не помени, да, другие не могут этого. Самое мало тренинга, ибо видели. Mm-hmm. Легко, со людей, которые слышат только, не слышат другие люди. Mm-hmm. Человек легко развивает свои способности, тако, да начне слышать слики. Слышать слики. Да, али видеть глазбу. Видеть глазбу. И шимарся, как друзья. То есть, само поведал очитные, наставные створи. Mm-hmm. Амак, дабы се заведали тега, se je potrebno ustaviti v trenutku sedanjosti. Mi smo pa ves čas obremenjeni s prihodnostjo, pa s preteklostjo. Treba je dejansko se ustaviti in pogledati ali sliko oziroma slišiti zares. To je tisto, kar rečeš. Lahko gledaš, pa ne vidiš. Lahko poslušaš, pa ne slišiš, a ne? Tečno tako. Kaj je po vašem mnenju prvi korak k temu, da se človek prebudi?
поставить прошание к досі, закайся тукой, кай поніж, кайся жилиш деянский. Люди не заведую злопоменного действия, да все к разгоди в живлению человека, то реализация неговых жиля. Проблема в том, да 5-90% полицеловеч всех наших жилья, мыслей, перечекований, тако на пресса, нахай на незавестном него. То по мнению, мы не заведомо, а то видим результат и разочарены, езны, ужалены, терпимо. Незаведомо, да то само продукт тега, как седагает нашей главе. То по мнению, можем код первый каракс уставить и поскусить разуметь, а кайся куха в нашей главе. И то зло неприятное налога, захтевное налога. А чи жалиш спримінити своє живлення, з того можеш зачати. Та сам, се сама, велику книг сам прибрала. Є брання книг, ена ствар на поті прибуєння, добра ствар? Чи знаєш збрати праве, свіда? Натачно, і да, і не. Кер, на жалость, здай поплава інформації на тому подрочі. І та поплава нарейна намерна. І вечі діл книг, боль заваю людей, кудаю информацию. И то классичный приступ, то приступ откуминанных механизма идеологии. В куп лжи завею в целлофан ресницы. Люди видят ресницу, я то прав, то супер, логично прав. А скупи той, с кочкой, малым кочком ресницы, да будешь целый куп завоевающей информации, которая тебя программирует в напачную смерть. Из-за этого, когда мы ученицы спрашивают, как бы я им припорочил, по принципу, я с ним, как бы я им припорочил. Докр не можешь энга система селекции той информации, та информация ведь шкоды позручит код корысти. Прав, зарез. Сам стринян тукай. Ko sem sama začela hoditi po tej poti in kaj še vedno počnem, je to, da želim izključiti tega avtopilota. Ena od stvari, je daleč od tega, da sem že tam, se pa trudim, je, da vse stvari počnem zavestno. Recimo, jaz sem našla zelo veliko koristnih stvari v knjigah Tich Nhat Hanha, ne vem, več je teh knjig, ampak da, ko si umivam zobe, da dejansko rečem, ok, zavestno si umivam zobe, čutim, da si umivam zobe, ali pa ne vem, kaj vdihnem. Z vdihom se zavedam svojega vdiha, z izdihom se zavedam svojega izdiha. Ali pa, ko vozim, ok, tukaj sem, zdaj zavestno vozim. Ali pa celo tukaj imam napisano eno zadevo, ki jo preberem pred vsako oddajo in da ozavestim, kje sploh sem, da ne delam na avtopilotu, ampak da sem dejansko tukaj, da nisem že potem 10 ur naprej ali pa 1 leto naprej. Je to pravi sistem? Pravi, pravi sistem in pomankljivost tega sistema potrebuje ogromno motivacijo. Človek mora biti blazno vztrajen, blazno angažiran v ta proces. Drugače, нас потягнули стран, телевизия, мобильные телефоны, рычинальники, все корседагает круг нас. И человек, позорный человек хитро уйдет в стане автопилота. Рецима, я искал начин, как людей потягнем в тот процесс. Кермой странки, то есть амбициозные, пословно активные люди, которые жили своим жалением, что некой нарядить. Ага, то по мене, я слегка там найдем мотивацию, в ниховых амбициях. И даем подобные ваи, а они обликованы тако, да, они повезли с них всякодневным вживлением, всякодневной активности, им приносят огромную корыстную информацию в том завещенном стане. Не само заведует он почти, а не шевидю, как седагает в них пословном околе, как седагает в приватном околе. И так рад они зачиняют видеть только, только новых информаций, только видят новых заплетов, о которых нас прошлые не помыслили. Вот. И соведа та помемная додатная информация,
их ангажирует, и они более с весельем, то почнее. Только при этом поступку не вече проблем ангажирует человека в та процесс. Да, он всяк дан делает. Керчи не делаешь, всяк дан, то за дело хитро сгине. Се ми зди да е та дружба фокусирана на то, да би чим дле живела, се прави чим веќ лет живела, метен ка би правзаправо морали додајати живленје летом. Се ми зди да усак тренутек, кадар нисам присотна и сам на аутопилото, да згублам живленје, да мечам свој час стран. Не вем, некие сам потовала и ми е нек, не вем, е бил духовни учитель, не вем, ми е рекал, окей, здеј седиш, седи. Сам гледала, се седим, кој обзират, не? Се седим, не? Не, обчути тканино на катери седиш, обчути трдото. Боди, само боди, сам сед, нич другога, сам сед. И ми е било уно, воу, се тој е правзаправо тешко. Реально, заради тега, тук и та процес повезан с даеманием часа. Че спомним себе кота троков. Спомни, какой по часе дан траю. От понеделька до пятка, до субботы, то целая вечность была. Закай. Кер при отроках, они до крыши не супокварены в сгое. Даемание света другачное, они живют та тринуток. Они уживают, они че сидят, сидят, они чуть, че глядят фильм, они там доживляют та фильм вкупе с теми играются. Вот. Из-за этого насыщенность них днева только высока, вот, да, автоматически час срастегнет за нас. Хай нам помогает 10 лет или 20 лет додатного оживления. Из них 15 лет будем откуда-то в дому покойцев хирали, в полузаведном стане, пока не важно. Те лето мы будем шли на автопилоту без дожилия. Это такой, ну, спанец. Спанец. Вот. Ви сте доктор физики и психолог. Да. Али ми легко повесте, че е час рез такшен, кот нам га описујео, да потека линеарно и да минута ма змири 60 секунд и една ура ма змири 60 минут? Не. Час зло занимивая категория, комплексная. Зло, знаю, будем сюда так, но само энга малого аспекта этой категории. То есть только занимивая категория, и только но, приложности по ное до самого глава сверти. Так вот, обстоят с того видика две категории часа. Субъективный час, он отвисен от наших тринутных возможностей, от нашей стане прибуйности, и он легко срастегнет со скерчи. И объективный час, то продукт дружбенного споразума, который был устварен знаменом большей ориентации и лажего споразумевания. Зменимо се добимо об десятых. От Любляны до Марибора, ура попо. Да вема причем рсмо. Субъективный час, то категория, которая повезана с состоянием психики, организма, и та субъективный час легко растегнемо, али скрчимо. То в то время, че делаем некое занемиога, то помене по зону сутечено, час потече, час, имам общуток, да час тече хитро. Диански само субъективный час се растегне. И в пример ряве с тем, объективный час хитро лети. Занемиво разыскалось, все показали, да, тринуток, когда я смог зло поглублено, делаем некое занемиога, помемного, процес старения в организме блазнится упочесни. Се прави, субъективный час уплива туди на наш организм и на наше тело. Севеда. То единая реальная категория. Объективный час – это продукт измышлетины, фантазия, нич друзга. Хай то помене минута. Замучение огромно, за ужиток примало. Najlepša hvala za vse, kar ste zaupali. Takole, ja, jaz izjemno ocenim in pravzaprav sem hvaležna, da imamo priložnost in možnost, da nam spregovori doktor fizike in psiholog, ki ni, bom zdaj mogoče grdo rekla, okužen z vso to javno znanostjo in znanostjo, ki jih ponujajo sicer v učbenikih in povsod drugod, ampak tisto neodvisno, predvsem pa svobodno. Zelo sem hvaležna. Še kakšno informacijo najdete na klepetobkavi.si, kjer se lahko prijavite tudi na brezplačne novice.
sicer pa sami veste, da imamo, če želite kaj več izvedeti, na nič 26230 tudi brezplačno revijo Duša in telo. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na trikadvojni ve klepet ob kavi.si. Naj vam bo svet lep.